Это мы в лесу. Вот, весь лес. Мы идем по лесу. Вот дорога. Папа, мама, конечно, тут лес не из самых лучших, но... Воздух чистый, хорошо дышать, да? Ну да, в принципе. Мы тут идем по ягоды, но следующий... Я не знаю, может быть, мы пойдем еще в следующий лес, если, конечно, мы не устанем. Вот муравейник, посмотрите, муравейник. Муравейник. Пошлите посмотрим на муравейник. Обойди сторону. Сюда обойди. Итак, мы идем посмотреть на муравейник. Мама, ты с нами? Мам, реально муравейник. Вот это весь муравейник. Большой муравейник. Смотрите, тут муравьи. Я знаю. Их тут тысячи. Мне кажется, вы их не увидите, потому что они очень маленькие. Я чуть-чуть поближе подойду. Вот. Весь муравейник. Бля, какие-то черные вроде бы, не рыжие. Черные. Вот весь муравейник. Сейчас я вам покажу его с другой стороны. Да, вот я Хирак. Вот, Вот у нас и черника. Так, это мы уже в лесу немного ищем ягоды. Так, ладно. Ищем ягоды. Я впервые лично вижу муравейник. Поэтому... О, папа, это что за зеленые ягоды? Вот зеленые ягоды какие-то. Это, не знаю, это какое-то. Может, вредные ягоды. Господи, Лично я их не буду трогать, поэтому пойдем дальше к маме. Нет, маме не будет. Ты что, сфотографируешь? Нет, я снимаю на видео. На видео? Да, Включено все. да. Я просто переодеваюсь. Я думала, ты ищешь. Поэтому мы идем дальше. Потому что к маме нельзя. дальше лес. Так, ну вот весь лес. Мама, я тебе потом отошлю в семью, пошлешь в семью. Много не пиши. Вот, еще. Вот. Вот черника. Да, вот черника. Черника. Вот черника. Ладно, думаю, на этом закончу. Потом, мама, мне заснимать второе видео. Хочу много видео. И что, я тебе потом отошлю и это все удалю?